Всем привет, мои дорогие друзья подписчики. Сегодня новое видео. Хочу съездить на рыбалку, на стук, на лимов половить. Как видите, сегодня я еду не на буране, а поеду на каракате. Потому что название в моем канале есть каракат. А каракат это в контенте-то и нет, считай, там есть пару видео и все. Поэтому погнали на рыбалку съездим. Приехал я на место. Сегодня погода, ветер, пурга. Ну ладно, буду сердиться, все это делать. Дальше увидите, что будет. Ну вот, друзья, просверлил я лунки и ловить я буду на стук. Вот так вот он выглядит, гремящий. Как-то я в шорте, это в коротком видео показывал, как его делать. Чуть-чуть заржавел. Вот крючок, болт, гайка. Это шуметь будет. Черви для приманки, можно наживку какую-нибудь. Ну и опускаем на дно. Так вот, все дно. И, кстати, друзья, не забываем подписываться на мой телеграм-канал, ссылка в описании. Если задерживаю видосы или думаю над видосом и там кружочки снимаю, там все показываю, просто как его, подписывайтесь туда. Там много интересного просто. Друзья, ловлю уже достаточно много времени, как видите, уже потемнело. И вот первый улов, так сказать, смотрите, ё-моё, какой заливчик. Вот такой кроха. Я вот чуть-чуть даже забагрил шею. Надеюсь, будет жить, потому что таких нам не надо. Пусть уплывает, чтобы не замерз. Рыбаки собрались домой, потому что сегодня вообще не клюет, они везде и далеко есть. Поэтому я сейчас собираюсь